С откашливателем. Мы обычно используем откашливатель Respironics Cough Assist серии 70. Он соединяется так. Сюда подключается, к этому выходу подключается фильтр. Фильтры могут быть разных производителей. Вот такие они чуть-чуть могут отличаться визуально. Но он называется фильтр низкого сопротивления. Имеет здесь большое отверстие 22F. С этой стороны он имеет маленькое, как правило, 22M. То есть фильтры такого типа, как вот этот, имеющий маленькое отверстие по диаметру по сравнению с этим фильтром, теоретически оденутся сюда, но говорят, они не должны так использоваться. Эти фильтры правильные называются фильтры низкого сопротивления. Собирается это вот так. Сюда одевается фильтр, дальше одевается контур. Контур может быть вот такого плана, родной, одевается на этот фильтр. Либо мы иногда используем вот такие контуры. Это специальная бухта, контур специально анестезиологический, разделен на 15 сантиметров. Через каждые 15 сантиметров имеет муфту, которую можно отрезать по той длине, которая вам нужна. Диаметр выходной получается точно такой, как и в родном контуре. Вот так одевается. Вот. Он, в общем-то, специально предназначен для этого. Кому нужны длины 1,5-2 метра или любые другие. Фильтр, контур. Дальше у контура обычно есть переходник, потому что соединить с маской он не соединится, так как имеет оба 22F. Переходник, который маркируется как 22M с обеих сторон и полностью цилиндрический внутри, без всяких утоньшений. Одевается в контур, одевается на маску. Либо может быть вариант, некоторые маски маленьких размеров имеют выходное отверстие 15. То есть вот 22, вот маска 15. Для того, чтобы использовать эту маску, нужно переходник 22М, а с этой стороны, чтобы было 15F. Сюда одевается 22М, в это маленькое отверстие вставляется маска. Также такой переходник обязательно нужно иметь, если откашливатель сразу подключается к трахеостоме. Маски могут быть обыкновенные, с надувным кантом. Он, кстати, надувается обыкновенным шприцом. Вот. До того состояния, которое необходимо. Либо маски силиконовые. Эта маска мягкая, она сделана целиком из силикона. Она существенно дороже, но многие такую маску не могут использовать из-за ее жесткости. Эти маски также бывают вот большого размера, которые 3, 4, 5, они такой формы. Либо маленькие маски кругленькие. Но все подсоединительные диаметры у них одинаковые. Что с этой маской, вот с контуром собирается. Вот это такая же. Или эти обыкновенные маски. Если под рукой нет специального контура, в конце концов можно использовать любой контур, который есть в комплекте с ИВЛ. Они все имеют стандартные размеры и стандартно соединится он с любой маской. Зависит от длины, предпочтений и от цены, которую вы готовы заплатить за этот контур.
Контуры мы меняем, как правило, один раз в месяц вместе с фильтром. Также откашливатель Philips имеет еще один фильтр грубой очистки, который моется под водой. Желательно мыть его там не реже, чем один раз в месяц. А срок службы его до года. Его надо помыть, высушить и поставить. И откашливатель готов к работе.